блока, начинает путь дары четвертого энергоблока. Да все в порядке, в целом, с фоном радиационным. Здорово. Сегодня продолжаем работать над Android-приложением. И что-то мне сейчас так захотелось зачитать в начале песню одну. Как вот один раз очень сильно удивился, был на одном мероприятии, девушка рядом со мной сидела. Я открыл приложение Genius, она мне говорит: «Это что, у тебя песенник?» Прикиньте, да, в 2021-м называть песенник приложение, в котором текст есть. Не, ну, блин, это нормально, это полностью описывает это приложение, это классно, я не знаю, это мило было. В общем, да, я сейчас открою песенник и хочу немного почитать рэп, как бы это странно ни звучало. Йоу-йоу, студио. Да, кстати, сегодня я без телеграмма. Это, наоборот, лучше, что-то меня лагает на телефоне. Потом аж перезапущу, хотя не, навряд ли. I was child in the 90s, take a ride with me, while we all recall, Volvo and the prank calls, bumper for your bowling ball, and we'll be hitting them all, cause the Jesus are since they played, but still a cap order to get to school with your set the buckle, Pokemon cards me hard hustle, and kids were torching on their backpacks, what did that mean, we're curious of come the evening, googling I went on splash screen that asked me if I was 18, well basically, of course I'm sorry, how does the computer know when I was born, a generation phone by internet boy, flip looking back through his comments, all the way back to totally these dances, personal around like sand proof cause watch little have nothing to lose and it was not cool but not so conscious then the school they were teaching monster total bullshit that was taught in the bunkers and none of us acne obnoxious I was butterfly in my class and this whole who barely passed Walton's planes are super smash I will have large and hubious well you know as stories go this will happen a while ago but let's go back now here we go hold tight the start of the show yo I didn't always have skill but you chilled out with time to kill I was lying down damn green begin the question what had you do with your time big favorite man basement with the games and don't benches their skills and determination cross with the range and the frustration and got smarter and I grew quicker and felt sharper as a blue bigger gratitude that I found kicking the liver with the screen of mirror who's seeker winner in the green room watching dinner is an acronym I turned yeah I do the name and dropped out, not clear if a group out, grew down so that will use forgot her kid to kid but to plug myself now I'm bored when I bought wine with an energy drink in each hand, the tightening golden fog plans. I was about to farm in my class and a scholar who barely passed. Well, temple spent super smash in the senior light, I hope yes. And you know, as stories go, this all happened a while ago. But let's go back now, here we go. Gimbal the lights and start the show. What did you wanna be when you grew up? Fun set from my forward days. Trying to freeze the nerves and shake to a second age waste. But no one was to expect. That show sent her half break. Tears in the eyes and start the child, not the grandmother who works at age. Why would anybody buy this? Older now, they still don't get it. Immaturity is a house of cards, back by look. Looking at spoken code of ticket, stubborn from life like you don't see Saturdays, hottest cars and the waves and kids, I love them like a damn generator. You have a house swimming pool, let's go rock naming water too. Walk adult has a running screw, I'm the first one that pick hell's howl. Haha, with my fam and class and skull for bad advice, all the super smash and senior large will hoop, yes. Let's talk about when they came to pass, dropped out with the nothing but rich skills, so you stick them there just part of your class, will attack nights with dollar bills. Shoot by Forbes Corporation, a fugitive went in one location, but all is a good price to sub Sony hey PlayStation. I didn't know the stories go, this all happened a while ago, but now 2014 and went it up and just let it go. Think when you type slow, blend from them, just feel the code and struggle to transcend them. Use the force, let it go. Headspace like you're moving boulders and build rich of a child soldier. Burn a lifestyle, barracks lifestyle, shares in mind my girl colder. No more, not send this be the middle, but I'm never gonna die. Upload many levels and information forevermore. I was about to farm in my class and this call who barely passed. Walt Down's paint for Super Smash and Senior Light will hoop your ass. You know how stories go, I'm so glad to never know. So I will say, so that's nice. Okay, so. Я надеюсь, я не отпугнул людей, потом, которые будут смотреть этим видео. Скажут, что это за рэп такой, а? Да? Да, никто так не скажет. Короче, я чё хотел, да? 147, типа, прикиньте, один подписчик появился. Это, черт его возьми, очень приятно. Серьезно, мне лайк, может, еще поставили. А, точно, надо же изменить, да, не прыгнуть.
Интересно, кто это? Who is? Who is? Так, нет, не мой канал, а творческая студия. Вообще, на самом деле, я, по идее, должен был начать учиться и такой, типа, вы... Кто-то... Но меня все равно никто не смотрит. Надеется, что... Какого? Нет, понятно, да. Все знаем. Новые подписчики, передать всех. А дата оформления есть? А, ну, 27 мая 2020 года, и, собственно, все. Но, видимо, не обновилось, может быть, не знаю. Да, скорее всего, не обновилось. Так, вопрос. Загрузилось ли у меня это видео, нет, оно еще. Все, нарушение не найдено, можно далее проходить. Сохранить или публиковать, запланировать публикацию, workout, soft for kids. Я сохранить. Параметры доступа, ну, открытый доступ, никакой. Окей, so. Now, let's start the show. Dim the lights and restart the show. Надо еще написание, да? Описание. Okay. Any camera. Тридцать одна минута, сейчас поставим. Да. В общем, на сегодня вообще задача понятна, да? Че, не подключилось, да? Ну ладно, я фиксирую. Так. Да, я тут реквизиты добавил. Теперь у меня гитара есть. Он стоит. Надо бы ее как-то направить так, чтобы было. Да, еще вон. Типа, ну, прикольно, да? Вон, задний фон еще. Да, сейчас. На заднем фоне тусуется еще Норберт Винер. И типа можно сделать даже так. Не, не надо делать так. Так делать не надо. Так, что мне нужно? Of course, what I need. We need to continue working on a joint project. Yeah. А это я два написал или один, интересно? Да, это тоже важно. Так, вообще надо начинать уже, да. Don't say this me, please. Настали. Будет прикольно, если люди такие, ну и ладно, хер с тобой, не надо, не буду учиться с тобой. Okay, so that's nice. Да, надо изменить таймер. Так, не-не-не. Настройки надо делать в настройках. Не, а настройки у нас вот здесь. Так сразу спать захотелось, а?
Вообще, на самом деле, сегодня надо проводить недельный месячный обзор на деятельность. Мне что-то так лень, мне хочется так закончить разработанную свою. То есть настроение как бы не на подведение результатов. Поэтому пока, да, пока будем пользоваться этим настроением. Вот. Сейчас я создам вкладку в Notion, в которой вкратце расскажу, что я сегодня делать буду, да. Собственно, что я думаю? Время 8 утра. В общем, план сегодня такой. Да, ну, очевидно, стрим. Да, очевидно, стрим. Работаем над фриланс-проектом. Работаем над фриланс-проектом. Конкретно что делаем правильно? Пока нужно только верстать макеты и создавать разного рода интерфейсы и адаптеры к графическим элементам. Верстка и создание и реализация адаптеров к графическим элементам. Слушай, мне это не нравится. Что она так дала? Да. Для графических элементов. Немножко трясется, да, камера? Ну, что сделаешь? Такова судьба камеры. Угу. Блин, хочу проверить, как меня слышно, потому что со мной не очень слышно. То... Нет, не очень. Со мной не очень слышно. Ну, конечно, в Телеграм зашел у нас для того, чтобы проверять, да? Suited by Forbes Corporation, and I grew smarter, and I grew smarter, and smart quicker. You gotta leave my screen off. Okay, so, да, где там YouTube стрим? Надо учиться четко выговаривать, блин, реально. Прием. Это держка 5 секунд. Прием. Это держка 5 секунд. Получается так, да. Это держка 5 секунд. Получается 5 секунд. Получается так, да. Получается 5 секунд. Получается 5 секунд. Получается 5 секунд. О, so there's some people who connect to my stream. So welcome. Who are you? Who are you? We're not studying yet, but we're trying to. Oh my god! It was me. It was me. Это я, короче, с телефона зашел. Call.
Ну, блин, что у меня... Почему Pomodoro трекер не загружается? Это странно, типа... Хочешь загрузить... Стопорит работу. Я не совсем понимаю. Как бы грузит же все нормально. В чем проблема тогда? Ну, а все, загрузился. Вроде как, да? Вот. Элементов потом ближе к... Ближе к часу катаюсь в Америке, фиксирую, типа, просто по счету. Потом мы продолжим, до 6 часов продолжим работу. И, наверное, в Елиты съезжу. Suited by Forbes Corporation. And I grew smarter. And I grew quicker. And I grew smarter. Все, да, каждый день будем увеличивать на одну минуту нашу помодорку. Но, по идее, через месяц у меня уже должен быть... 50 минут заветный, но может даже меньше надо. Угу. Может даже меньше нужно шаг делать. В принципе, все, можно начинать, да? Да. Ну, кстати, камера не так плохо снимает, я думал. Надо хотя бы... Да, надо хотя бы причесаться. Hello, it's me. Так, ну все, продолжаем, да. Я думаю, можно запускаться? Да, все, супер, погнали. Хорошо. Собственно, на чем мы остановились в прошлый раз, да. Заходим непосредственно в приложение, над которым мы работаем, и понимаем, что нам так и не удалось заполнить спиннер. Это, в общем, выпадающий список. Да, нам не удалось заполнить спиннер. Для того, чтобы работал выпадающий список таким образом, что мы на него нажимаем, выбираем английский или русский, выбрали, и что мы делаем дальше с этим? Правильно, работаем, еще раз работаем. Ну, то есть, если у нас английский, то меняем язык выражения на английский, если нет, то на русский. Все просто. В чем фишка? Фишка заключается в том, что... Спиннер я, короче, вынес... А, нет, все уже обратно положил, да? О, да, я думал такой, типа, ну, блин, что делать? Может быть, у меня спиннер просто из-за того, что в тулбаре находится, там может раскрыться. Ну, не в этом проблема. И я понял, что нужно посмотреть на GitHub реализацию какую-нибудь. Да, и вот сейчас будем смотреть. Да, угу. Угу. Вот, смотрим, да? Ну вот, у нас, собственно, спиннер есть. Ну вот, смотри, у него есть еще, судя по всему, очень интересный атрибут под названием Entries. От пространства имен application и что это может быть? Может быть selected value, да, может быть trace, не знаю, array или string.
Что тебе не нравится? Unexpected name tag. Prefix up found for text pinner. So... Не-не-не, ладно, короче, тут что-то не то, судя по всему. Да, давайте поищем. Simple material spinner. Да, вот он. Да, интереснее посмотреть. Вот мы находим его. Вешаем. Ага. Set adapter. Ну, все это сделано, да. И передаем туда AA. Вот, проблема может быть в том, что не передается, как бы, да нет, не-не-не, все передается, все работает, все создается, да, единственное только, у меня есть все-таки подозрение, что я вот категорически вас приветствую, как говорит Дмитрий Пучков. Я думаю, что проблема в том, что здесь нельзя использовать, короче, ни разу нельзя использовать. Да, здесь ни разу нельзя использовать то, что я тут использовал. И вопрос, а что ты тогда такое за чудище? Это чтобы тебя больше видеть, да, или как там? Find view by ID, но я думаю, что проблема в том, ну-ка, вот find view. Ну, вообще, на самом деле, нет, я не думаю, что... Ну, по-моему, насколько я знаю, Kotlin Android Extensions, it's not needed to use. А, типа view? А, типа нужно вот так вот сделать. А, я понял. В main activity мы же наследуемся до compat activity, и, судя по всему, вот эта фишка с FineNav controller, да, она же где у нас? Input Method Manager. А, она это чисто в Activity зашитая тема. Вот. А, может быть, фрагмент есть? Может быть, и фрагмент? Фрагмент. Нет. Ну, ладно, раз есть view. Да, и здесь тогда можно layout. Так, как же languages? R, ID, language spinner? Yeah. Ну, что? Что значит? Может быть, что-то у нас тут и появится, да? Не. Батон с колбаской нам. Ну, батон с колбаской — это хотя бы что-то, а здесь ничего нет. Так, в общем, как раз сейчас подзарядим телефон и... Cheated by Forbes Corporation, and a girl smarter and a grew quicker, and a felt shipper, as a blue bigger. storage space running out. Ну, надеюсь, это не помешает запустить приложение. Ну, вообще, на самом деле, я не думаю, что это проблема с привязкой данных, потому что, по сути, она полностью заменяет, то есть, там, так как в документации так и написано. Мы заменяем find view by ID. Что заменяем, как заменяем?
Не совсем понятно. Там. А ну вот, 146, да, статистика по каналу. Ну там типа якобы не 146. Как бы 147 уже. Может, Коля подписался. Ну блин, ну как памяти-то не хватает? Ну как памяти может не хватать такому молодому человеку, как я? Это что такое? Что можно удалить? Что мне не нужно? Я думаю, это удалим, да. Там, это что такое? Ну, а нахрен нужно. Главное, страница, да. Ладно, давай поудаляем видео, которые реально не нужны будут. То есть, блин, господи, с этими Христос воскрес, видео с WhatsApp, можешь ты же моя, божечки кошечки, да? Все равно running space out. Давай посмотрим, что тут у нас можно убрать. Вообще очевидно, что своим вот таким увлечением видео нужно покупать какой-то отдельный блок, на котором будет все это добро, да. Иначе я так просто буду удалять, оно мне не нужно. Ну, типа, не хочу я удалять ничего. Ну вот насчет приложений, я даже не знаю, типа, я все равно пользуюсь только Яндекс.Такси, судя. Вот эти уже не нужны, да, да, удалим. Что еще у нас есть тут? Что нам еще тут нужно, а что нет? Ну, YouTube Studio все-таки оказалось не нужно. Я думал, хардпас можно убрать. И вот это тоже можно убрать, да. Что там? Все равно Android Space Running Out. Так, что можно еще убрать? Трелла я уже удалил. Ну, это зачем? Хотя как просто... Нет, приложение можно. Да. Тиньков не нужен. На кой хер он мне сдался? Так, ну, я не знаю, просто интересно, наверное, будет посмотреть когда-нибудь эти видео.
Ну, я не думаю, что вот это мне тоже нужно, типа, вот это все. Ну, одну оставлю. По факту только одна нужна. Все отлично, да. А че, почему заново начало показываться? О, somebody watch me. Somebody please stop me. Yeah. Все загрузилось, все ждем, пока теперь у меня заинсталируется приложение. Вот, ну и пока на GitHub что-нибудь чекну. Simple. Это интересно, конечно, все. Но мне просто example нужен. Example of using. А, то есть это library, да? Прикольно, да. Люблю вот такие штучки, я не знаю, это прям огонь. Типа спиннер... Так, читал, все. Searchable... Не, нифига подобного. О! Работает. А как? Все, заработало. Проблема была в том, что я использовал привязку данных, а ее использовать... В общем, в документации не просто так бывает написано все, да. В документации бывает не просто так все написано, поэтому желательно использовать именно те функции, которые описаны в документации. Теперь у меня следующий вопрос. А как мне вывести все это? То есть, типа, вот текст есть, да? То есть, spinner Android attributes. Yeah, spinner. Вот, во-во-во. XML attributes. Так, ну давай смотрим. Drop down, horizontal offset. Я думаю, есть смысл открыть даже. Да, наши конспекты, так сказать. И найти. Попытаться найти. Что можно попытаться найти? Точно, спиннер, да. Наше описание спиннера. И у нас находится добро. Правильно. developer-android.com. Вот. Ну, вначале прочтем, да, что такое спиннеры. Спиннеры предоставляют быстрый доступ выбирать одно значение из набора ассета, например, суши-сет. Прикольно я придумал. В обычном состоянии спиннер показывает текущее выбранное значение. В обычном состоянии показывает текущее. А нет. А вот... Нет, не показывает ничего. Молодой человек ничего не показывает. Вот, ну вот, и, короче, хочется... О, да, почитаем документацию. Так, в общем, XML атрибуты, да? Вот создадим табличку, да. Да, я думаю, тогда перенесем это сюда. XML атрибуты. Вот здесь у нас имя будет.
атрибут. Это я сам интересен или somebody? Somebody watch me? No. Да, атрибут, потом не тег, а description. Yeah. Description and we need to set property type text. Yeah, and oh my god, bro, so cute though. Attribute. Yeah. Drop down horizontal offset. Amount of pixel by which you drop down should be горизонтально. То есть мы обозначаем количество, такое количество пикселей. Только что это делает? Смещен по горизонтали. А что это значит? Все список должен быть горизонтально. Очень хорошо. Быть смещен по горизонтали. Список селекторов, да? Лист селектор. Селектор это, наверное, есть какой-то перевод осмысленный, то есть это типа переключатель. Для переключатель, чтобы использовать спиннер морд. Drop down display, но и это похоже не отображение, да, и это похоже не совсем то, что нужно. Это ширина выпадающего списка. Угу. Не, так нормально. Единственное, только... Да, нет, это свойство тоже не очень подходит. Это же на выпадающего списка. Так,
но Android Gravity, я, конечно, знаю, что она делает на примитивном уровне, скажем так, эмпирическом, но неплохо бы придать этому какой-то текстовый смысл. Gravity Setting, то есть Gravity, как бы Translate, окей, Gravity. Ну, гравитация получается, или что? А это какой-то... Это получается какое-то место в пространстве, да? Gravity, гравитация. Сила тяжести. Установка силы. Окей. Настройка. Силы тяжести. Для позиционирования. The guard для selected item. А типа что? Urban element. Android top. Pop-up. Background. О! Background. Может быть, этот атрибут отвечает нашим условиям, надеюсь. Drawable. Типа фоновый рисунок. Да, не. Я думаю, что фоновый рисунок вообще не нужен. Но это... Не, промпт еще есть. Может быть, это оно. Интересно, что такое промпт вообще? Подсказка. Только почему этот счетчик? Почему спиннер считается как счетчик? Это очень странно, типа. Жаль, что нет переводчика. Блин, прикинь. Реально, вот это идея для стартапа. Переводчик для Android-документации. Да, проще же тогда документацию переводить саму. Да, подсказка. Подсказка, во-первых. Отображаемое. При отображении. Блин, I'm so fucking angry. Oh my god. Знаете, типа, ребят, если кто-то посмотри, бывают моменты, когда вот нужно быть, чувствую себя злым, очень злым на одну ситуацию. Вот странно, что люди не отзываются, да, то есть странно, что ты как-то отзываешься, а тебе не дают фидбэка. Вот. Это не то, что странно. Я думаю, просто с такими людьми лучше не общаться, раз так происходит. То есть, наверное, в этом есть. Но я очень злой. Я полностью принимаю эту злость. Поэтому, если я как-то буду злым, не серчайте на меня. Подсказка. The prompt to display what the spinner dialog is shown. Точка. Точно отображаемая. И показе диалогового спиннера. Окей. Ну и спиннер мод непосредственно. Дропдаун, да?
Но все это, по-моему, мы уже программно сделали, да? Я правильно же понимаю? Поэтому, ну, очевидно, что у нас есть вот такой мод. Ну, про текст я ничего не увидел, то есть... Отобразить... Блин, реально, вот так интересно, как злость захватывает. Типа, прям хочется поругаться. Вот эта эмоция очень классная. Знаете, я как-то раньше старался не принимать некоторые эмоции, а потом понимаю, что их все нужно проживать. Так намного проще. Типа, так, ну, ты реально живой. То есть, если злой, ты должен злым быть. Вот, вот и все, собственно. Если грустный, ты должен быть грустным. Для опции спиннеров. Но, короче говоря, если честно, я так и не нашел. Единственное, возможно, prompt char sequence. Не знаю. Что это за подсказка? Как это? Ну, давай попробуем, то есть. А что с Android Studio, куда она закрылась? Оперативной памяти не хватает? Ничего. Ну, кажется, оперативки не хватает, да. Блин, на днях надо купить еще оперативку. Android Studio, ты где? Ну давай, запускайся, роднулечка. Ну, а все остальное осталось так, очень простенькое, да? Почему это закрылось? Да, не хватает просто оперативки у меня. Надо себе лайк поставить. То есть не. Да, у меня 5 минут отдыха, вообще приду. Блин, откуда тут просмотр интересный? Продолжение следует...
Я маленькая лошадка. Блин, опять вот не успеваю. А часы 47 показывал, как случайно нажал. Да, я уже должен как 2 минуты учиться.
Прокрастинируем, друзья, 10 минут отдыхаем. Прокрастинируем. Прокрастинируемся и машем. Ну, блин, на самом деле надо прикусить потом будет. Да. Собственно, продолжаем работу над нашим спиннером. Спиннер. В чем фишка? Я раздобыл новый атрибут, который называется prompt. Читаем, да? Или как? Вопрос. На засыпку, да, так сказать? Было две овцы. Одна из них овца. Ну, как ты добавляешь? Почему фрагмент я добавляю? Окей, я не понимаю. Надо смотреть на код хотя бы, Даниил. Надо смотреть хотя бы на код, дорогой. Вот, да, было две овцы. Одна из них овца. Кто второй? Да. Ну и что сюда писать, типа, ну-ка, да. Package type name. Ну, к примеру. Another resource, да? Да какой prompt, господи. Шарай тогда. Это дает? Но визуально это ничего не дает, вроде как. Ну давай попробуем strings добавить еще что-нибудь. Типа, давай добавим сюда. Напишу string name. Пусть будет котлета. Равно котлета. Котлета. Ну и так и напишем. Привет, котлета. Котлета. Вот. Котлетка. Toolbar main. Стоп. Подожди, а я не закрыл или в чем проблема? Ну да. Ну, как это? Котлета. Да,
на зарядку поставить. В общем, я проверим, будет работать какая-то или нет. Ну-ка, там фидбэк, наверное, есть какой-то. А вот нет, вот не буду заходить. Вот не буду заходить, потому что я учусь. Да. Потому что... Вот. Да, вот концентрация, что значит. Когда ты не зашел в WhatsApp, чтобы посмотреть сообщения, это уже не сила воли, это характер. Не, не работает. Ладно, в общем, я думаю, проблема в том, что нужно настроить как-то... он item selected как-то нужно настроить. Блин, все трясется, это неудобно. Можно как-то для того, чтобы не тряслась. Ну, вот, вот так вот, например. Ты все равно будешь трястись? Уже поменьше уже. Ну вот у нас есть вот такая кнопка. Он item selector, ну. Рассказывай мне, как это работает. Блин, мне нужен пример, как работать со спиннером. Да, давай показывай. Тоже. Ладно. О, кстати, ссылка. Можно было на нее не ссылаться. Вот, конечно. Давай, сейчас мы глянем. То же самое, да?
Я не знаю. А, типа вот здесь может быть. Вообще нету примера Spinner Activity, который бы действительно работал. Вот тут. А changer это что? Странно. Ну ладно. Сколько это было год назад, да, чувак? Но ты имплементов говорит, пишешь. Угу. Держи в курсе меня. Событий. Блин, это. Это, черт его возьми, странно. Какой код туда написать, да, то есть. Ну давай напишем spinner activity, типа. Activity. Не, в чем проблема? Почему? Я видел такой код. Ну понятно, да. Ну давай вот так вот сделаем, да. Я вообще не понимаю этот код, например. То есть, ну, я не понимаю этот код. Здесь просто sample. Здесь. Вот that's on create, да. Там есть функция adapter.u и с ней работает. Вот у нас есть unnatural select, это native select, да? Вот это куда относится? Вот этот текст. Смотрим, так, начинаем с малого. Раз, два, три. То есть это на уровне, да? Это на уровне функции onCreate, да? Интересно. Ну вот, есть функция onCreate. Тоже довольно интересная. Я думаю, ее нужно обязательно добавить, да? Override fun. Yeah, onCreate. Saved instance. То есть, когда у нас создается... или компилируется, наверное, да, activity, то мы делаем следующее. Что мы делаем? Мы, да, мы скопируем вот этот код
Да, мы нагло скопируем этот код и сделаем вот так. Пам-пам. Вот, и скажем все, что мы думаем. Можно просто вот так, да, я так понимаю. Уже раз. И по спиннеру, и там, да. Вот, а потом, что мы делаем? Значит, здесь еще сет-контент нужен, или что, да? Серьезно, еще сет-контент нужен? Стоп, подожди, до этого все работало нормально. Что началось-то? Что началось? Контекст? Что мы делаем? Вопрос на засыпку, куда пропал? Куда не пропал, а что здесь, да? Угу. Что мы здесь делаем? То есть это странно. И я тогда все равно не понимаю, чем нам это нужно. Но давай сделаем что-то в духе, ну, что-то мне это кажется, ну, не знаю, что-то мне это кажется странным. А, и это что? А, то есть, вот у нас есть спиннер, да? Спиннер. Мы говорим, тот спиннер, set, он item, click, on item, selected. Selected, on item, selected listener. Мы такие, давай передадим сюда и... А, и это у нас... подожди, она же ничего не возвращает, да? Подожди. Подожди.
Слушай, ты то ли считай. Во-первых, у нас айдишечка, да, непонятно, куда ее одевать. И все, типа. Спиннер. Он и там. Здесь блин, до этого он хотя бы работал, а теперь он не работает даже. То есть теперь он просто не работает. Здесь бля, памяти не хватает. Не. А может быть тогда. Вот там же не стоп. Можем к методам обращаться? Или как? Не можем? Или как? Что?
Так, нам нужно, чтобы он item selector listener был. Он item selector listener. В чем здесь фишка? Фишка в том, что ведь походу реально ни одного нет. А есть CodeLab какая-нибудь? Google Cloud есть. Ладно, это нормально все. Так, что закрыть можно? Да, я думаю, это можно закрыть. Точно. Спиннер. Мне нужен, короче, пример со спиннером работающим. Так, давай. Давай посмотрим. Нет, не то. Не то. Why? Español. English, of course. Это нелегко, да, это получается. Thank you.
Это какое-то другое. Это... Ну, это я все сделал. Это сделал. А может быть есть реально? Вот, к примеру, да, мы сделаем вот так вот. Убирает. А это откуда вообще спиннер активити? Это же часть. То есть это адаптер view, да? Так, Я так понимаю, эта функция, она...